15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. С самого утра депутаты пытаются распределить парламентские комитеты. Однако работа не ладится. Народные избранники собирались в сессионном зале уже два раза, а результатов пока нет. Что ж, будем ждать открытия вечерней сессии в 16 часов. А пока узнаем у нашего корреспондента Анны Каменевой, о чем говорят в куларах Верховной Рады. Аня, здравствуй. В чем причина? Почему никак не могут распределить комитеты? Здравствуй, Катя. Только сейчас работает Оксана Прыжка в Верховной Раде и включается, собственно. И хочу сказать, что действительно ты права, распределение парламентских комитетов затягивается до вечернего заседания. По словам депутата, в кулуарах главной причиной является схватка между блоком Петра Порошенко и радикальной партией Олега Ляшко. За один из ключевых комитетов Верховной Рады бюджетный. И, собственно, проблема заключается в том, что радикалы не соблюдают данные накануне слова, что и тормозит весь процесс. Предлагаю послушать одного из депутатов. Потому что нашим Потому что нашим коллегам предложили, или они получают должность в кабинете министров и не претендуют на комитет по вопросам бюджета. А сейчас наши коллеги по коалиции захотели и то, и другое. Так что посмотрим, чем закончатся переговоры. По остальным комитетам вроде противоречий пока нет. Больше всего парламентских комитетов возглавит представители блока Петра Порошенко. 10 из 27. 7 парламентских комитетов достанется Народному фронту. 3 парламентских комитетов возглавят представители Батьковщины. И также точно столько же 3 представители самопомощи. Помимо того, представитель самопомощи Семен Семенченко возглавит по предварительным данным специально созданную комиссию с полномочиями, полномочиями парламентского комитета, которая будет контролировать деятельность Минобороны. Вот как видит работу этой комиссии, собственно, сам Семен Сипенченко. Комиссия отдельная, она создается для того, чтобы гражданские активисты, добровольцы, волонтеры, все вместе могли как укреплять своими кадрами ряды вооруженных сил СБУ, Минобороны, так и контролировать ее деятельность, чтобы отвечать на вопросы, откуда взялся Иловайск и что сделать, чтобы его не было, откуда взялись 31-32 блокпост, убирать людей, которые не соответствуют своим должностям и так далее. В военное время это как институт комиссаров. Хотя по квотному принципу и букве закона оппозиция должна контролировать в парламенте не менее трех парламентских комитетов. Оппозиционному блоку, судя по всему, достанется контроль лишь над одним парламентским комитетом, регламентным. Претендовать на должности замов в других комитетах оппозиционеры не собираются. Вот такая информация на данный час. Более свежие подробности в следующем включениях. Катя. Спасибо, Оксана. Извини, вы просто меняетесь в течение дня. И я уже запуталась в Лечения. С нами на связи с Верховной Рады была наш корреспондент Оксана Прыжка. Мы продолжаем выпуск. За минувшие сутки боевики обстреляли позиции сил АТО более 70 раз. В Совете нацбезопасности количество обстрелов назвали рекордным. По данным спикера инфоцентра СНБО Андрея Лысенко, также возросла интенсивность применения террористами реактивных систем залпового огня ГРАД. Гуманитарная помощь России поступила к позициям боевиков и активно используется, констатирует в СНБУ. В зоне проведения АТО за сутки погиб один украинский военный, еще 13 получили ранения усилились обстрелы под Дебальцевом. Военные выдержали массированные обстрелы из градов у самого Дебальцева, Санжаровки, Каменки, Чернухина и в пригороде Дзержинска у города Артемова. Из минометов террористы обстреливали позиции возле сел Никишина, Редкодуб, Миус. Активизировался огонь террористов на южном направлении. Из реактивных установок ГРАД обстреляны позиции сил АТО у населенных пунктов Лутугина, Виноградная, Толоковка, Коминтерного, Водяное. Ночь в Донецке прошла напряженно. В результате артиллерийского обстрела Кировского района террористами накануне погиб один мирный житель. Об этом сообщает пресс-служба мэрии города. Также были разрушены дома по улице Погодина, Лазурная, Сергеевская и Ломоносова. Без газоснабжения остаются более 2000 абонентов, среди них 20 предприятий. Ремонт поврежденных систем энергии и газоснабжения не прекращается. Утром в городе относительно спокойно, боевых действий не зафиксировано. Коммунальные предприятия обеспечивают жизнедеятельность города, работают в штатном режиме. Но в Луганской области резко возросла агрессия боевиков. За последние сутки количество обстрелов под контроль на Украине территорию увеличилось в несколько раз. Об этом сообщили в Луганской облгосадминистрации. По их данным, террористы 55 раз накрывали огнем из миномета в артиллерии и систем «Град». Населенные пункты Станицы Луганская, Счастье, Трехизбенка, Чернухина, Золотое, Ольховая. Пострадавших среди мирных жителей нет. Кроме этого, на окраине Станицы Луганска на протяжении суток происходили ближние бои с применением минометов и стрелкового оружия. Накануне вблизи государственной границы в Луганской области украинские пограничники вступили в бой с диверсионно-разведывательной группой. Враг понес потери и вынужден был отступить, сообщили в СНБО. Один военнослужащий сил АТО получил ранение. Тем временем борьбу с боевиками на оккупированных территориях проводят не только украинские военные. Пресс-службы операции сообщают об активизации партизанов от партизанского отряда действующего на территории Донецкой области. 1 декабря при взаимодействии с вооруженными силами Украины воинами отряда было уничтожено на ферме в районе Старомихайловки около 50 боевиков. На следующий день они сыграли в злую шутку с великими воинами русского мира, сократив их численность еще на 10 человек. В тот же день, продолжая играть с террористами и при тесном взаимодействии с украинскими военными в районе Петровки, партизаны приплюсовали на свой счет еще 50 боевиков. Таким образом, в течение двух дней партизаны очистили свой край от 110 наемников. ОБСЕ фиксирует на Донбассе передвижение немаркированной техники. Об этом на брифинге заявил спикер специально мониторинговой миссии УБСЕ Майкл Батюркев. 2 декабря наблюдатели зафиксировали 27 грузовиков около Макеевки. Четыре БТР двигались на юго-восток в трех километрах от Иловайска. На каждом из них были установлены пулеметы. Передвижение еще одного грузовика зафиксировал беспилотник мониторинговой миссии возле Павлополя. Почти сразу же по аппарату выстрелили из с пушки. Беспилотник не пострадал. Через 20 минут он зафиксировал три танка и БТР. ОБСЕ может исчезнуть, если не будет действовать решительно. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин на министерской встрече в Базеле. Климкин напомнил, что в пятницу будет годовщина подписания Будапештского меморандума. 20 лет спустя этот документ был разрушен одним из подписантов Российской Федерации. Такая же участь может постигнуть Хельсинский акт, который определяет незыблемость границ в Европе. Глава украинского внешнеполитического ведомства отметил, что российско-украинский конфликт конфликт разрушает ключевые принципы европейской безопасности. Павел Климкин предложил коллегам план реформирования ОБСЕ, который позволит организации эффективно отвечать на вызовы времени. Урегулирование ситуации на востоке Украины – это главная тема встречи министров иностранных дел стран ОБСЕ. В связи с прибытием иностранных делегаций в Базеле принимают повышенные меры безопасности. Вокруг здания Конгресс-центра, где будет проходить встреча, перекрыты почти все улицы. Госсекретарь США Джон Керри прилетел в город одним из первых. На полях саммита у него запланирован ряд встреч с коллегами и руководством ОБСЕ. США хотят согласовать единую позицию с западными странами, чтобы противостоять российской агрессии. В свою очередь Германия настаивает, чтобы сепаратисты на Донбассе выполняли свои обязательства по минским договоренностям, а между участниками конфликта была создана линия размежевания. Мы не достигли того результата, который хотелось бы иметь. Опасность усиления эскалации остается. Несмотря на Минские соглашения, на востоке Украины все еще стреляют и гибнут люди. В связи с этим некоторые пункты Минского договора должны быть реализованы как можно скорее. Например, создание линии размежевания. Она должна быть фиксированной и утверждена всеми сторонами конфликта. Также должен быть согласован отвод вооружений и военных на 15 километров в обе стороны от линии размежевания. Заседание министра иностранных дел стран-участниц ОБСЕ сопровождается мирной демонстрацией украинцев, проживающих в Швейцарии. По зданию Конгресс-холла пришло несколько десятков человек. У них в руках плакаты с призывом к мировому сообществу помочь Украине отразить российскую агрессию и освободить политическую политических заключенных, незаконно удерживаемых в Федерации, летчицу Надежду Савченко и режиссера Олега Сенцова. Активисты громко скандируют ⁇ Помогите Украине ⁇ и призывают страны ОБСЕ вмешаться в конфликт, чтобы остановить насилие на Донбассе. Владимир Путин выступил с посланием Федеральному собранию. Большая часть его речи была посвящена экономическим проблемам. Президент России пообещал амнистию капиталов, которые возвращаются в Россию, и стабилизацию налоговой нагрузки для бизнеса. Спекулянтов, наживающихся на падение курса рубля, пообещал сурово наказывать. В зале президенту хлопали, но не улыбались. Рынок Путину также не поверил. За время его выступления курс рубля по отношению к доллару упал на 80 копеек. Не обошлось и без политической части путин снова вспомнил об оккупации украинского крыма как о своей несомненной победе о самопровозглашенных недореспубликах на донбассе не сказал ни слова однако пообещал поддерживать соотечественников за границей и неожиданно заговорил об угрозе сепаратизма в россии несмотря на то что мы рассматривали и все об этом знаете и помните наших вчерашних противников как близких друзей и почти союзников поддержка сепаратизма в России из-за бугра и информационная, и политическая, и финансовая, и по линии спецслужб была абсолютно очевидной. И не оставляло сомнений в том, что нас с удовольствием пустили бы по югославскому сценарию распада и расчленения со всеми трагическими, вытекающими отсюда последствиями для народов России. Не вышло. Мы не позволили. Человеческие потери в Украине вынудят Путина отказаться от полномасштабного вторжения. Об этом заявил российский оппозиционер Гарри Каспаров. По его словам, для своего выживания как диктатора Владимиру Путину нужны новые конфликты. Поэтому сейчас велика вероятность того, что президент Федерации проявит агрессию на других направлениях и начнет двигаться по периметру бывшего СССР. По словам легендарного шахматиста, возможно, нагнетание обстановки в Эстонии и Латвии, чтобы продемонстрировать, что НАТО не способна контролировать там ситуацию, также одним из возможных направлений путинской агрессии может стать Кавказ есть масса причин, в кавычках, естественно, для Путина, начать агрессивные действия в районе Азербайджана и Грузии. В первую очередь, это сухопутный коридор в Армению, к российской военной базе. И совершенно очевидно, что там никаких реальных потерь понесено не будет. И это продолжение как бы, вот этого расширения периметра. В Киеве провели в последний путь Евгения Сверстюка, писателя, диссидента, интеллектуала. Гражданская панихида прошла в доме учителя. Попрощаться с правозащитником пришли первые лица государства и простые украинцы. Президент Петр Порошенко в твиттере написал «Светлая память о Евгении Сверстюке навеки останется в наших сердцах, а его личность в истории Украины». Похоронен Евгений Сверстюк на Байковом кладбище. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. Увидимся.